Итак, ошибки в Excel и как с ними работать. Первый тип ошибки, которую мы видим, это решетки. И возникает такая ошибка, если у нас слишком узкий столбец. То есть все значения, которые мы вписали в ячейку, мы видим их вот здесь, не могут быть отображены. Решается данная проблема достаточно просто. Раздвигаем столбец и видим все значения, которые мы ввели. И похожая ошибка, тоже мы видим решетки в том случае, если у нас отрицательная дата. Мы видим в строке формул, что у нас стоит функция «сегодня», то есть мы должны увидеть сегодняшнюю дату, но перед ней стоит минус. Таким образом мы получаем отрицательную дату, это ошибка, и поправить ее можно, просто убрав этот минус. Таким образом мы видим сегодняшнюю дату уже без ошибки. Следующий тип ошибки называется деление на ноль. Как мы помним из курса математики, делить на ноль нельзя. И если, как следует из формулы, мы делим 2 на 0, мы получаем соответствующую ошибку. А для того, чтобы ее исправить, нужно поправить формулу и убрать деление на 0. Например, давайте попробуем делить на единицу. В этом случае ошибка пропадает. Следующая ошибка – значение. Появляется в том случае, если мы использовали недопустимый формат аргумента. У нас в формуле стоит сложение числа и текста, что невозможно. Если мы хотим их объединить, мы должны их объединить, но не складывать. Поэтому Excel нам выдает вот такую ошибку значение. Для того, чтобы ее исправить, соответственно, необходимо либо делать объединение этих данных, если это то, чего мы хотим, либо убирать из формулы сложения текста. Следующая ошибка – неверное имя функции. Мы опечатались при написании формулы и в формуле функции SumME 3 раза вместо 2 написали букву M. Поэтому получили такую ошибку. Excel не понимает, чего мы от него хотим, и выдает нам сообщение о том, что имя функции неверное. Поправить достаточно просто, убираем лишнюю букву и получаем решение. Аналогичным образом пишется, выдается точно такая же ошибка, когда есть синтаксическая ошибка в формуле. Мы видим, что у нас суммируются ячейки D1 и D0. Ячейки в нулевой строке не существуют, потому что не существует нулевой строки. Ввиду этого мы получаем ошибку. Поэтому нам нужно поправить на существующую ячейку, чтобы получить результат. Последняя ошибка, которую мы здесь видим, выглядит она вот таким вот образом, ссылка. И суть ее в том, что ячейка, на которую мы ссылались в формуле, была удалена. Мы видим, что у нас в формуле стоит ячейка C3 плюс, и дальше шла какая-то другая ячейка, которую мы хотели просуммировать с C3. Но она была удалена, и вместо нее нам вывели вот такую ошибку ссылка. Для того, чтобы выводить что-либо другое, но не вот такую ошибку, существует функция, которая называется «если ошибка». Давайте посмотрим, как она работает. У нас есть функция деления на 0. Мы поделили ячейку C3 на ячейку B3, и ввиду того, что это деление на 0, нам выдали ошибку. Попробуем эту ошибку исправить с помощью функции «если ошибка». Ну, точнее, если не исправить, то как минимум изменить способ ее отображения. Пишем равно «если ошибка». Открываем скобку. И первый аргумент – это значение без ошибки. Мы хотим делить ячейку C3 на ячейку B3. Сейчас у нас там ошибка, но значение в ячейке может поменяться и быть уже безошибочным. Поэтому мы указываем нашу формулу в качестве значения без ошибки.
Дальше нам нужно поставить точку с запятой и указать значение при ошибке. В качестве значения при ошибке нам нужно указать, что будет выводить наша функция, если формула дает ошибку. Давайте напишем вместо некрасивой ошибки более красивый текст. Вот такой, например. Нажимаем Enter и получаем результат. Делить на 0 нельзя. Если же мы поправим в наших ячейках данные и будем делить уже не на 0, а на единицу, то мы будем получать результат этого деления. Этот урок – часть большого и более подробного курса. Записаться на курс вы можете на сайте sreda31.ru.